громадянини України, панство Збройних Сил України. Ми 127-а бригада, 228-й батальйон Територіальної оборони міста Харков. На жаль, зараз склалася така ситуація, що цей батальйон вирішили просто утилізувати. По проходженню майже року війни нас просто хочуть знищити злочинними наказами, відданням злочинних наказів і злочинною діяльністю внутрі підрозділу. 127 бригади 228 батальйону. Ми е, висловлюємо недовіру, колективну недовіру до усього командування 228 батальйону та 127-ї бригади включно. Тобто ось така ситуація. <кхем> а к до народу України. Поддержите нас, потому что наших побратимов легло очень много, очень много раненых. Наше командование кидает на мясо, выставляя нас спецназом, обманом, не показывая боярки, не доводя никакого, никакой информации до личного состава. Обманом закинул людей на Бахмут, Выставившись спецназом, не имея никакого ни подготовки надлежащей, не имея, сука, никакой ни техники, не имея э -э эвакуации раненых никаким образом командование не настроено для того, чтобы сохранить жизнь личного состава. Наоборот, максимально настроены, чтобы ушатать максимально людей. По какой причине? Мы думаем, что это по причине того, что с БРКами, с деньгами ну, крутятся вещи. В батальоне около 100 мертвых душ. Ну, непонятные элементы вымогательства присутствовали у многих, у десятков людей. Это все замыливается, это все, ну, тихонечко куда-то уходит. И в течение года такие случаи были неоднократно. Ну, то есть, злочинно преступление совершается коллективное, всем командованием. Мы не можем конкретно говорить, мы не ну, следователи, не прокуроры. Но мы знаем о том, что это происходит, и это ну, ни к одному, ни ко второму, это в целом ко всему личному составу нашего 228-го батальона. Я хочу еще задать. С привода техники, это особого склада. По одному, по одному. Но, не делайте, по по одному. Я танкист 228-го батальона. Мене забрали техніку, я теж е, саушник, також забрали Саушку, і мене кидають як піхоту. Розумієте? без підтримки наших хлопців я просто з ними разом. Як гарматне м'ясо. Жодної комунікації там не встановлено нашим підрозділом, нашими керівниками. Жодної комунікації з суміжними підрозділами не було встановлено. Ніхто не знає, що ми там робимо і навіщо. Без жодного е, озброєння, підготовки і навіть у комплектації особового складу. Тобто по документах нас числиться там необмежена кількість по 100 людей, а на фактично нас 20-30 чоловік в ротах. Цей момент на, нехай теж вирішується. И одно из самых главных моментов, многие люди за год не выпускали лопаты из рук. Еще раз повторяю, в Бахмуте наше командование для того, чтобы заработать себе славу, выставило нас спецназом. Люди никаким образом не готовы к этой мясорубке. И, блин, в это время можно было за год сделать что-то для того, чтобы сохранить жизнь личного состава. Умышленно этого не делается. Сделается все наоборот, чтобы максимальное количество людей ушатать. Просим про вашу поддержку, как народа Украины, потому что мы пошли защищать свою землю добровольно. И ну, не заслуживаем такого отношения к себе. Не хотят быть бойцы пушечным мясом реально. Ну, никто не хочет. Хочет, ну, люди пошли добровольно для того, чтобы ну, принести пользу, да, чтобы можно было защищать. А так мы просто заканчиваемся, как люди в стране. Нас просто ушатывают в тупую. И все. И говорят, все нормально, ребята, все хорошо. Нічого хорошого немає в этом, ніяким образом бути не може. Просимо вас дати максимальну глазкою цьому відео. Будь ласка, робіть репости. <клес> Хай вся Україна про це буде знати. Так, на даний час вже є, на 31 березня. Вже є люди, вже є наслідки цих злочинних наказів, цих злочинних дій. Вже є люди трьохсоті, 200, яких навіть 300 не евакувало. Ні наша бригада, ні наш батальйон. 127 бригада, 228 батальон, они не занимаются эвакуацией. Занимаются эвакуацией вообще другие подразделения, которые сейчас находятся там.